Мы благодарим Тебя за то, что Ты собрал нас сегодня, чтобы слышать Твое Слово, чтобы получить руководство и направление своей жизни. Я прошу, мы открываем свои сердца перед Тобой. Помоги нам. Спасибо за те чудные свидетельства, которые мы слышали сегодня. Так потрясающие, так удивительные, такие невероятные дела Твои чудеса. Мы смираемся перед Тобой. Ты наш Создатель, Ты наш Бог. Ты имеешь все ведение о нас. Ты знаешь путь и пути к нашему осуществлению в жизни. Я прошу Тебя, благой Отец, сегодня, проговори каждому, кто пришел. Приблизь каждого к себе. Открой нам глаза, чтобы мы поняли, что мы от Тебя, и что Тебе мы все принадлежим. Прояви свою силу через нас и славу. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Вы можете присесть, спасибо. Хочу говорить вам сегодня на такой теме. Вы можете стать успешным. Или вы можете быть успешным. Поверьте в это. Вы можете быть успешными. Нет проблем. Любое направление жизни, куда вы призваны, вы можете быть успешными. Так, хочу говорить о том, что для успешного человека, вообще для успешных людей есть золотые правила. И успешные люди имеют принципы, с помощью которых они добивались или добились этим успехом. Один из ключевых вещей, то, что вы должны знать и понять, если вы хотите стать кем-то в жизни и стать успешным в жизни, это то, что вам нельзя согласиться с мыслью о том, что у вас что-то может не получаться. Хочу сказать, что такие мысли посещают всех и всем. Все, которые когда-нибудь что-то делали великое, когда-то сомневались в себе. Это свойственно всем нам, потому что мы люди. Однако они почему и добились успехом все равно, несмотря на все эти мысли, только в одном. Потому что они отвергали эти мысли и поверили в себе. Итак, поймите, для успешных людей нет такого понятия, как «не могу» или «невозможно». Это важно. Запишите это себе. «Не могу» или «невозможно». Успешные люди – это люди, которые решили взять быка за рогами и платить или заплатить любую цену, чтобы цель, которую они поставили перед собой, была достигнута. Однако, если в миру люди добиваются цели своими усилиями, уповая на себя и на собственные силы, то мы, которые уже пришли к Богу, нам 100 раз легче и 100 раз повезло, чем они. Потому что у нас есть покров, у нас есть всемогущий, который помогает. У нас есть кому нам прибегать. И нам не обязательно учиться на собственные ошибки. Мы можем во многом некоторые неприятности
избегать, потому что мы читаем Библию, мы живем по принципам Библии, а всякий, кто живет по этим принципам, достигает совершенства. Представляете, что если наркоманы просто пришли в церковь, ни лекарства не даем, ничего, только слушают, как правильно, как Бог изначально нас предназначил. Мы молимся Богу, и человек становится директором фирм, крупнейшей фирмы. Не один, не два, не 10, не 20, не 100. 700 таких есть у нас. То, тем более, когда вы не наркоман, вы не алкоголик, вы нормальный человек, у вас еще мозг не успеет деградироваться. У вас огромнейший шанс. Если вы сможете только вернуться к истоку, принципам Божьим, и начинать устроить и направлять свой бизнес, свои дела по этим Божьим золотым принципам. Когда вы уверены в Бога, когда вы уверовали в Бога, проще уверовать в Бога, уверовать в себе уже, когда у вас есть на кого вы уповаете. Верьте в Бога, в себе, и тогда, конечно, вы знаете, что успех неминуемый вам. Друзья, я думаю, что судьба Украины в руках людей, которые имеют идеи какой-то, христиан. Разные идеи бывают. Идеи, допустим, коммунизма, идеи эгоиста, или как мы говорим, да, хорошая идея индивидуалиста, что я для себя и так далее. Но есть христианские идеи, ценности. И я думаю, что люди, которые возродят Украину, это будут люди морали христианского идея. Люди, которые будут не просто вертеть воздух. Христиане, мы раз в году ходим в церковь. Вот такие христиане. Или раз в месяц посещаем церковь. Вот такие христиане. Сами обманщики, короче. Но я говорю, что страна и судьба нации будет зависеть от тех людей, которые не просто лозунги христианские имеют, а которые живут этими лозунгами, живут этими принципами, которые знают, что Бог говорит о каждом конкретном вопросе жизни. Итак, первый принцип. У успешного человека не бывает слова «нет», или «не могу», или «невозможно». Откуда мы это знаем? Потому что в Филиппийцам, Библии, если вы имеете с собой Библию, написано такие слова. Филиппийцам 4:13. Прочту. «Все могу», это о нас говорится, «все могу в укрепляющем меня Иисусе Христе». Конечно, если вы не в Иисусе Христе, если вы еще не познали Иисуса Христа, если, вы, как я был раньше, несколько лет тому назад, я думал, я христианин. Откуда ты знаешь, что ты христианин? Потому что меня крестили в детстве. Это ерунда, это то же самое, что назвать Сталина христианина, или христианин, или Ленин. Они же тоже. Один из них даже в семинарию учился, по-моему, это Сталин. То есть христианами не становятся, потому что папа был христианом или мама был христианом. То есть христиане это те люди, которые живут по принципам, по учениям, по убеждению Христа. Христиане, взрослые люди, которые знают, что они делают. Поэтому Павел, человек, который написал это место Писания, он был христианином. И он говорит, что для тех людей, которые в Боге, для тех людей, которые христиане на самом деле, которые живут во Христе Иисусе, что для них не будет ничего невозможного. Могу все. Почему? Потому что есть Христос Иисус, в котором я живу, который подкрепляет меня. Все могу в укрепляющем меня
Иисусе Христе. В укрепляющий меня, кто верит, что он, кто знает, что уверен, что он во Христе Иисусе, он верующий. Так вы все можете. Потому что есть тот, который будет всегда рядом, чтобы укреплять вас. Представьте себе ребенка, 10-летний ребенок. У нас есть тоже в церкви приют, как бы, для беспризорных детей, как для бомжей, но так для детей, которые мы подбираем на улице, кормим, ну, так, заботимся о них, воспитываем их. Представьте себе, что этот мальчик 10-летний, допустим, который живет на улице, в подвале, у него ничего нет. Как он может, если он, либо он живет на улице, или у него если у него появится выбор, папа, мама, хороший дом, трехкомнатная или четырехкомнатная квартира, и он будет единственный ребенок там. Что лучше? Чтобы он сам жил на улице, или чтобы он жил в семье? Что лучше? Конечно, в семье. Теперь послушайте. Так же оно и с нами. Большинство людей, они объявили себя беспризорными от Бога. Бог – это семья наша. Бог – это тот, у кого все есть. Бог – это тот, который очень заботится о нас и воспитает и направляет нас по жизни. Бог – это тот, который очень подсказывает нам и простирает к нам руки помощи. Он наш тату, он наш папа, ну поймите. Ну, он создал нас, слушайте, такое впечатление иногда, что мы думаем, вот я сам себе, значит, как будто мы сами себе послали в этот мир вообще. Но кто-то же вас создал. Поэтому этот Бог, который создал нас, хочет, желает. Причем Он больше желает помочь вам, чем вы сами о себе желаете. Но мы из-за незнания и неразумения. Зачем человеку бомжить? Быть бомжем, когда Бог есть на небе. Потому что он не знает, что Бог есть или нет. Он как-то, может быть, ходит в церковь, ставит свечки раз в году, он не понял. Но нужно приходить к Богу по сознанию, потому как написано в Библии, надо понять, разуметь. И когда они пришли, слышали, поняли, оказывается, слушай, есть Бог, который желает помочь. И поэтому все жизни их переворачиваются на 180 градусов, меняются. То есть очень важно, чтобы мы с вами не пытались своими силами и кулаками устроить свою судьбу, когда есть готовый Небесный Отец, который желает содействовать нам. Это ничего страшного, что ты сам можешь что-то делать. Да, мы должны сами работать, обязательно. Мы должны сами стремиться, безусловно. Но, допустим, ребенок учится в школе, но родители тоже помогают. Это лучше, чем ребенок, который на улице. Ни в школу не может ходить, ни кушать нормально не может. То же самое с нами бывает часто. Мы имеем Бога на небе, но мы на него не обращаем внимания. И набиваем шишки по жизни. Разрушаем свои семьи, разводы разводами, дети какие-то непослушные, сами болеем и губим. Еще это не самое страшное. Самое страшное в том, что еще и попадем в страшный суд, если мы не признаем этого Создателя вовремя. А этот Создатель, он очень только помочь нам состояться в жизни. Ну, очнитесь, пойми, прикиньте это. Такое впечатление, когда мы приглашаем людей прийти к Богу, как будто это Богу нужно, или это нам, это надо. Умный такой. Так точно, как я раньше. Я думаю, зачем мне Бог? Я думаю, что я что-то теряю, когда я приду к Богу. Дорогой, наоборот. Приобретаю все. Вообще, ты только тогда начнешь жить, вообще-то. Но это из-за незнания и неразумения людей. Они часто мучаются незаслуженно, вообще-то. Итак,
Бог говорит, если вы придете к своему Создателю, во Христе Иисусе, я вам гарантирую, вы сможете сделать все, потому что вы будете научены мною, вы будете знать, как жить и как не надо жить, и что нужно делать, и вы поймете, что вообще-то все возможно вам. Евангелие от Марка, 9 глава, 23 стих, написано подобные слова, но на этот раз уже произнесенные Иисусом. Что Иисус говорит? Интересно вам послушать. Он говорит такие слова. Если вы можете веровать, все возможно кому? Верующему. Поймите сюда. Понятно, что Богу все возможно. Он же Бог. Но понятно, что Богу все возможно. Слышите? Но то, что этот мир еще не понял, то, что этот мир еще не понял, то, что не дошло до этого мира еще, это то, что оказывается, что человек, который верит в Бога, у кого все возможно, если все возможно Богу, то Бог сам говорит, верующий в меня, мне это все возможно. Это понятно? Но если кто поверит во мне, потому что у меня все возможно, ему также станет все возможно. Потому что моя крепость станет его крепостью. Моя сила станет его силой. Люди не поняли еще, какая неограниченная мощью обладает верующий человек. Нету больше силы на планете. Оно больше и сильнее, чем силы ядерного оружия. Быть верующим во Христа Иисуса. Не еле-еле верующим, знаете, как ветреные верующие. Но я имею конкретный, богообладаемым верующим. Ибо все возможно не Богу только. Богу понятно. Все возможно кому? Верую. Поймите эти слова. Значит, если я верующий, все возможно верующим. Слушай, оказывается, это я. Это мне все возможно. Все возможно верующим. А кто верующий? Я. Мне. Получается, все возможно. Страшно подумать. На самом деле, это правда, все возможно вам. Почему тогда не получается-то? Видишь, каждый человек как бы вам это сказать? В принципе, в этой жизни нету гор. Горы каждого человека – это его незнание. Горы, что такое горы? Трудность, нерешимая проблема, гора, то есть, никто не сдвинет. Когда у вас появляются такие моменты, что вообще-то в жизни не существует горы. Она существует, потому что ты не знаешь, как решить, как сдвинуть его. Когда знание о решении приходит, перед ним написано горы тают. Растаивает гора перед ним. Когда познание, выход, разумение приходит, гора исчезает. Вот почему наша первоочередная задача как христиане это познать как можно максимально Бога. Тогда мы знаем, как разбираться с нашей горой. Так что, если у тебя ограниченность какая-то в жизни, твоя ограниченность не потому, что у тебя нету денег. Твоя ограниченность не потому, что у тебя нету связи. Это ерунда. Твоя ограниченность не потому, что у тебя нету
Kama podpisać sobie через левую, на лево там бумагу. Нет? Твоя ограниченность и трудность в жизни только в том, что ты знаешь. Или и то, в чем ты не знаешь. Того то, что ты не знаешь. Единственное ограничение в жизни это в твоем разуме и разумении. Где Наташа, которая свидетельствовала только что сегодня? Ушла? Ушла в институт свой, да? Так, еще девушка какая-то была, которая студент, Света, тоже ушла. А это серьезные люди, они заняты. На балконе, хорошо. Они все говорили, вы слышите меня, да? Они все говорили, что у них поначалу не было ни денег, ни средств, ничего. Аллах, слушайте меня сюда. Вам не нужны деньги, чтобы быть успешным. Это не требование. Нет. Это не предусловие. Это не то, что должно быть до того. Вам не нужны деньги, чтобы быть успешным. Однако, когда у вас будет если у вас будет должное разумение жизни и принципов успеха, деньги находятся, когда разумение на месте. Поймите меня. Связь, компания и друзей – это не ваша проблема. Ваша проблема в другом. В том, чего вы еще не знаете. Вы знаете, многие из нас, мы живем односторонно как-то, односторонно. Вы понимаете, что я имею в виду? Односторонно, допустим. Я знаю определенный круг людей, или я знаю определенные предметы жизни, и только в этом и крушусь. Допустим, есть врачи, которые... Я врач. И только об этом знает. Скажи ему подключить телевизор, он даже не знает, как телевизор включить. Если вы посмотрите сюда, вот это пример, чуть-чуть грубый пример, но доходчивый. Но послушайте сюда, допустим. Если вы говорите с человеком о Боге, большинство людей, которые воинственно выступают против Бога, не потому что они знают. Они не знают, Бог есть, не Бог, нет. Просто потому что они засеклены. Или как, да? Засеклены в какое-то узкое направление жизни. И из-за этой узкой направленности жизни их мозг не переключается, никак его не сдвинешь. Он тупой уже стал. А он, конечно, думает, что он крутой. Ну, конечно, директор, значит, слушай, Мерседес позади. Еще на какой-то уровень есть, значит, я уже все познал, значит. Вот здесь сидит теща Черновецкого. Когда он попал в церковь первый раз, посмотрите, что он мне сказал. Он говорит, слушай, сколько тебе лет? Я ему сказал, мне 31. Он говорит, слушай, я тебя слышу. Он говорит, я был доктором наук, юридических наук. Я работал в Шевченко, да? Университет Шевченко. Преподавал. И подо мной находилось сколько факультетов? 14 факультетов. Он был проректор, да, проректор. Он был проректором по экономической и юридической, поэтому он говорит право, экономика, поэтому он назвал это самое. Он говорит, я обучал студентов 17 лет, как проректором. Он говорит, но чтобы я подумал, что человек, я старше почти 2 раза, меня заставил так сидеть и слушать, и думать, что как будто я ничего вообще еще не понял в жизни. Что это да.
И он говорит, ну, он часто выступает здесь в церкви. Вы же слышите, что он говорит. Он говорит, что потому что люди такого, как мы, которые достигали что-то в миру, ну, депутаты и так далее, что мы думаем, что мы уже что-то достигли, не надо еще уже ничего. Мы думаем, что уже все разбираем. Но когда он попал в церковь, он говорит, слушай, я никогда не знал, что такая жизнь еще есть. И я хочу, чтобы вся Украина познала, пошла в эту церковь, посмотрели, что еще что-то есть, дорогие. Мы ничего еще не видели, оказывается. К чему я клянусь? Я имею в виду, что многие люди, то, что мешает им, не потому что они плохие вообще-то, но потому что они узконаправленные. И узкая направленность, может быть, по роду их деятельности, даже не дает им додумываться, что надо ходить в церковь каждое воскресенье. Или 2 раза в неделю слушать проповедь. Они думают, что это уже трата времени. Может быть, есть некоторые, которые даже вам говорят, что с чего вы ходите слушать проповеди 2 раза в неделю? По 2-4 часа вы сидите, одно и то же. Вы что, серьезный ты же серьезный человек, значит. Чего ты? Потому что я не еще и думаю, что это трата времени. Потому что есть люди еще в нашем городе, которые по воскресеньям, знаешь, чем они занимаются? Либо в бани куда-то идут, разгуливаются так, что собака так не гуляет. И так говорят, они попробуй поговорить с ними. Они думают, что они сами, нету времени, я деловой, значит. А там 3, 4, 5 часов, которые ты в бане проводишь, это что? Нет времени. Ну, ты такой, да, конечно, очень занят. О, конечно, очень занят. Big deal. Крутое дело. Да, ну круто. Ну. Не понимая, что если что-то есть, на что обратить внимание и на что уделить время, то прежде всего уделить нужно время вопросы касаются своей души и своего Создателя. Мы-то все под Богом ходим. А если он стукнул в голове, а если он стукнул тебе по голове, начинаешь уже похороны, это уже другие уже будут решать за тебя. Начинает быстренько понять, что, оказывается, я не такой крутой, как думал. Видите ли, мы все под Богом ходим. И когда Бог еще дает нам силу работать, когда Он еще дает нам чувствовать себе, что мы такие сильные, значит энергичные, именно Он дает нам шанс, чтобы мы, работая, не забыли Создателя своего. Чтобы, работая, мы могли находить время параллельно служить Творцу. А если мы это не сделаем, очень быстро даст о себе знать. Итак, безопаснее, короче, работать, быть с Богом, чем быть самозванцем в этом мире. Лучше жить в семье Божьей, чем быть беспризорным. Ибо Бог говорит, если ты во Христе Иисусе все могу, укрепляющий, ты сможешь делать все. И потому что Бог будет укреплять тебя. И если ты верующий, Иисус сказал, ибо все возможно верующему, все станет возможно для тебя. Давайте я вам докажу. Откуда я знаю, что все возможно верующему? Почему я поверил в это?
Bog nas sozdatelj, Бытие, 1 глава, 27 стих. Написано, когда Бог создал человека, Он сказал, да будет, Он говорит, давайте создадим человека по образу и сотворим человека по образу и подобию. Кого? Нашему. Я хочу, чтобы человек был как я. Если Бог создал нас по Его образу и подобию, и Богу все возможно, значит по-логически, и нам Он создал нас, чтобы все было возможно для нас. Но это не станет возможно вне Него. Все станет возможно для нас только с Ним. Потому что источник эта энергия идет от кого? От Него. Вторая причина, откуда? Есть ли здесь ребенок какой-нибудь? Нет? Хорошо, давайте так поговорим. Другой пример найду. Возьмите семя. Можно найти семя яблони или семя картошки, ну, какой-то картошки там. Или что, кого. То есть семя, возьмите любое семя, так? Если Бог создал нас, все, что Бог создает, Он создает для какой-то цели. И помните, как Майс Монро говорил? Бог создает для какой-то цели нас все. Бог в нас вложил определенные потенциалы. То есть вы знаете, что в каждой семени есть дерево. Семени. И в каждой семени есть дерево, в каждой семени, значит много плодов. Но с одной семени можно получить целый лес. Вы в курсе, да? Но если это семя съесть, то есть вы знаете, что ничего не получится. Но чтобы это семя мог производить и принести дерево и много плодов, значит, что нужно делать с этой семени? Посеять надо. Вот Бог создал нас с определенными потенциалами, силой, талантами, способностями. Однако, если вы себя не посеете в Боге обратно, если вы себя не посеете в Него, если вы не вложите себя, вы не отдадите себя полностью Ему, семя не может производить, не может стать деревом самой по себе без почвы. Представьте себе, что семя яблони скажет, вот я маленький кружки, я сам отдельный, значит, я крутой уже стал, значит, вот. Мне земля не надо, не нужна. Я сам произведу еще одно дерево, значит. Конечно, мы знаем, что бывают такие семени, которые попадают где-то на почву или где-то здесь, и они растут где-то, в окне, где-то чуть-чуть растут, какие-то. Да, вы знаете, есть такие. Но через 2 месяца, потому что нету же почвы, нету же корней, высахивает и погибает. Не может быть как раз такой человек, что у вас теперь что-то получается, вроде бы неплохо. Где-то что-то есть. Вы думаете, вот я же сам живу, значит сам. Знаете, есть же такие люди, которые бьют себя по груду. Я сам, значит, я. Бог смотрит на таких людей и смеется. Ну сколько продержишься-то? А? Ну сколько? Да. Чтобы иметь долгосрочную жизнь и надежную и безопасную жизнь, застрахованная жизнь, всякое семя нуждается в том, чтобы ее посеяли. Причем не только посеяли в земле, но чтобы ее и поливали. Вот почему мы не просто можем говорить, что я верю в Бога.
Я не верю в Бога, я читал Бог, Библию дома, или что они сейчас там говорят. Молюсь дома иногда, значит. А я не хожу в церковь. Даже если семья будет посеяна на поле, без воды, чтобы не поливали и не ухаживали, то же самое судьба постигнет, в конце концов. Вот почему есть церковь. Вы думаете вообще, что... Почему? Как вы думаете, почему вообще Бог создал церкви? Чтобы люди ходили, слушали проповеди. Зачем? Он просто... От того, что он просто... Ему надо просто куда-то фантазировать или что ли? Нет, Бог не фантазер. Бог понимает, что если вы даже будете верить в Него, и не будете ходить в церковь, чтобы вас поливали словом. Написано, что слово будет как вода. Чтобы поливать вас постоянно словом, чтобы ходить хотя бы 2 раза в неделю, чтобы ходить слушать слово, проповеди, чтобы поливать. Это поливание, которое вам надо. Вы уже в земле, вы уже верующие, вы уже уверовали в Бога. Это классно, но надо, чтобы поливали проповедью, словом вас, чтобы вы могли здоровой вырасти и осуществить то, чему вы предназначены. Аминь. Вы не сомневаетесь, что в каждой девушке, даже если 2 месяца девушки, или 1 год девушки, каждой девушке Бог уже заложил все потенциалы, чтобы эта девушка стала матерью, стала женщиной. Все уже есть. Но если не будем кормить ее, если не будем ни грудь, ни дать, не будем ухаживать, ничего не выйдет, девушка умрет. Однако это уже не Бог виноват. Бог уже вложил все. Вот почему церковь, чтобы быть это место поливания, где люди идут и слушают и получают духовные пищу, чтобы жить. В вас есть потенциал. Точно так же, как маленькой девушке есть все потенциалы, чтобы она стала женщиной. Мальчик, вот такой, как маленький этот, он уже все у нем есть, чтобы стать папой и мужчиной. Точно так же в вас Бог вложил потенциалы, чтобы вы состоялись в том или ином сфере, куда вы призваны Богом. Если вы призваны стать миллионером, эта семья есть в вас, но однако вы не состоите сами просто вертать где-то. Нужно быть посаженным в земле. И нужно, чтобы поливали. Вот почему мы ходим в церковь, слушаем, чтобы знать принципы Библии, чтобы жить по этим принципам Библии, и чтобы мы могли вырасти здоровыми и крепкими и осуществлять то, что Бог предназначил нас быть. Аминь. Итак, если вы хотите быть успешным в жизни, поймите одно. Первый принцип. Вам нельзя сказать, что что-то невозможно или не могу. Нет. Потому что, да, если вы без Бога, конечно же, много чего будет для вас невозможно. Даже если это невозможно, все равно это будет такой ценой, что вы будете потом жалеть. Одно место Писания прочтем и закончим. Притчи, 10 глава. Притчи, 10 глава. Пастор София, есть ли у вас эти информационные буклеты об Институте международного отношения? 10 глава Притча, 22 стих. Очень интересное место Писания. Прошу задуматься об этом месте Писания. Благословение Господне обогащает, оно обогащает, и печали с собою не приносит. Теперь слушайте меня, пожалуйста, прошу внимания. Прошу внимания. Очень важно теперь. Мы говорили о том, что если мы хотим быть успешными, мы должны настроить себя и понять, что нельзя нам говорить, что не могу или невозможно.
Это во-первых. А если мы без Бога, тяжело, тяжко. Невозможно на самом деле. Но если мы в Боге, все можем во Христе Иисусе. Так? Иисус сам говорил, верующий во мне, все возможно верующему. Так? Откуда мы знаем, что все возможно? Потому что Богу все возможно, и нам возможно. Откуда мы знаем, что все возможно? Потому что Бог работает по принципу семени. Он уже вложил в нас все, что надо нам, чтобы мы состоялись. А если все уже есть, почему тогда я не состоюсь? Надо быть посажено на поле. Еще, кроме того, надо, чтобы поливали. Я понял. Вот тогда, то, что здесь написано, что благословение Господне, тогда будут сыпаться Божье благословение, и это благословение будет обогащаться. Божье благословение Бога обогащает, и печали с собой не приносит. И не будет печали. Аллах. Позвольте мне вам сказать, друзья, что можно разными путями достичь и добиваться успеха в жизни. Ну, так называемый, не имею в виду успеха. Допустим, можно зарабатывать много денег, но все равно не быть успешным. В Америке статистика самоубийств показывает, что больше всего в Америке совершают самоубийства люди состоятельные, миллионеры, чем простых людей. Потому что зарабатывать деньги — это еще не успех. Теперь послушайте. Написано, только Божье благословение обогащает так, что в ней или в нем не имеет никакой печали. Это как фантазия. Теперь слушайте внимательно. Все остальное богатство в этом мире, все остальные успехи в этом мире, следовательно, будут носить с собою печали, если это не во Христе Иисусе. Только Божье благословение обогащает. Единственном случае, где может быть богатство без печали, это когда вы подкреплены под защитой, под охраной, под застраховкой Божьей. Остальные богатства, или так называемые успехи, приносят с собой различные печали. Допустим, кто-то заработал денег, стал, может быть, богатым как бы. А у него дома жена пьет, становится алкоголичкой. Или дети стали наркоманами. Или что-то еще не разбериха разного рода дома. Разве это успех? Что-то я не думаю. Но я знаю, Бог говорит, Божье богатство, Божье благословение обогащает, не убирая богатство. Как наши предки, когда я рос в Африке, и наши предки думали, мы все думали, если быть верующим, это значит быть угрюмым, бедным каким-то. Мы не поняли, извратили Библию, мы все наоборот поняли тогда. Поэтому люди не хотят идти к Богу. Оказывается, ну там же написано, не я написал эту книгу. Оказывается, что Бог обогащает. И притом только его обогащение печали с собой не приносит. Остальные, если семья даже, у человека даже хорошо в семье, то внутри нет. Вот где он. Владимир. Он пример. Он зарабатывает миллионы. А внутри
pusta, как это самое, коробка, ну, как это называется? Бубик. Барабаны говорят, но ничего, просто с примером. Можно, вроде бы внешне все хорошо, конечно. Надо же, хорошие все артисты. Маски это умеем носить, как эти ребята говорили. А что ты с самим собой сделаешь-то? Куда денешься? А? Куда денешься? От себя же не убежишь. Вот почему эти миллионеры и состоятельные люди Америки, которые закончили самоубийство, когда они видели, что от себя не убежишь, поэтому и заканчивали самоубийство. А Бог говорит, в это время Бог смотрит и говорит, ой-ой-ой-ой-ой. Ну я же жду его, ну друзья, ну так просто, ну иди в церковь, ну. А мы, конечно, хотим идти в церковь, и знаете, какие церковь? Чтобы все было разрешено. Я хочу идти в церковь, чтобы я мог купить проповедника. Я хочу идти в церковь, чтобы он мне не говорит, что нельзя пить, или нельзя курить, или нельзя блудить. Хочу ходить в церковь и еще спасти секретаршей. Хочу ходить в церковь и еще любовников понабирать. Хочу ходить в церковь и еще все, что хочешь делать. Кого ты обманешь-то? Бога? Привет! Привет! Алло, послушайте сюда. Я скажу что-то вам о Божьем законе, о Божьем слове. Очень часто мы думаем, что почему Бог говорит, это нельзя, это нельзя, это нельзя. Все можно. Все можно. Все можно. Ты можешь выпрыгнуть с 20-го этажа. Тоже можно. Спасибо. Да. Вот. Все законы Божьи. Это потому что это не для него, это вредно. Он там, ну, ему спокойно понял. Это потому что он понимает то, что ты не понимаешь. Он понимает, что если ты спрыгнешь 20-го этажа без кого-то внизу, кто тебя ловит, то, конечно, мягко говоря, это будет твой последний прыжком. Конечно, ты скажешь, но я же уже 20 лет живу вот так с любовником или с любовницей, и ничего не видно по тебе. Видно. Это тебе не видно. Человек же ослепился, ты же не понял. Ты же не понял. А другим видно, что последствия уже налицо. Это то же самое, что человек говорит, что воровать, ну все воруют, значит, однажды тебя поймут, поймают, и ты за решеткой уже будешь рассказывать сказки. Вот почему Иисус, Бог, все то, что Он говорит нам, когда в Своем Слове, Библии, это не ограничение, Боже мой, это чтобы тебе сберегать. Тебе спасать надо. А ты думаешь, ты, ну, вот значит, я то слушайся закон, то долго будешь жить. Будете иметь мир в сердце. Попробуй
как наша база называется, который в центре, в Крещатике. Да. Попробуй там Бессарабка, это самое, приобрести за $1 миллион, скажем, мир или покой души. Попробуй. Купи. Купи, у тебя же средства есть. Почему приходится спать гранатом под это самое? Потому что мир покой не купишь на базаре. Но когда ты слушаешься Слову Божьему, когда ты живешь по Его Слову, по заповеду Божьему, у тебя мир бесплатно и покой без копейки. Ты живешь и наслаждаешься жизнью. Поймите, все возможно вам, но под кровом Божьим. Могу все только во Христе, укрепляющем меня. А вне Христа это одно мучение и печали. Давайте склоним наши головы все. Будем молиться Богу, будем говорить с Богом сегодня. Вы можете говорить, но я не знаю, я не умею молиться. Молитва это не какая-то выученная, это самое. Надо просто своими словами поговорить с Богом. Конечно, всем нам надо раскаяться в своих грехах, потому что мы во многом просто поступаем, сплошные глупости делаем, которые противоречат Слову Божьему. Давайте просто покаемся перед Богом, склоним наши головы и скажем: Господь, прости, что я не понял все это всего. Я прошу прощения, я прошу Тебя, помилуй меня, Господи. Я знаю, что я грешник вообще, натуральный, но обыкновенный. Я понял, что я человек смертный. Прости мне все мои грехи, Господи. Раскайтесь в ваших грехах. Может быть, у вас есть какие-то неправильные поступки в жизни. Может быть, вы грешите где-то. Может быть, вы что-то делаете неправильно, и вы это знаете. Скажите Богу: все, я хочу завязаться и бить по Твоим кровам. Я хочу жить с Тобой, я хочу быть под Твоей защитой. Я хочу, чтобы Ты руководил мной, чтобы Ты вел меня. Помоги мне, я хочу познать Тебя, как вот эти люди все знают Тебя. Я хочу познать Тебя ближе, я хочу жить по Твоим кровам. Я хочу жить по Твоей защите, по Твоей гарантии. Помоги мне, Господь. Давайте постараемся все закрыть глаза, чтобы мы не смотрели, не смущали друг друга. Чтобы мы все закрыли глаза и преклонили голову, чтобы не смущать друг друга. Каждый должен иметь свое персональное время с Богом. Сам. Каждый должен говорить с Богом сам. Откройте души Богу. Он здесь. Он в этом зале. И Он рядом с вами. Он видит и слышит вас. Он знает всю вашу жизнь. Все мысли, все переживания. Если вы даже переживаете за что-то, а что будет? Отдадите это все Богу. Просто отдадите Богу все. Самое главное ваше дело сейчас — посвятить себя Ему и дать Ему знать, что все. Вы хотите служить Ему. Вы хотите следовать за Ним всю жизнь. Это самое главное теперь. Повторите, пожалуйста, все за мной молитву. Музыку можно тише. Просто повторите вслух, преклонившись головами и закрытыми глазами. Повторите все, пожалуйста, вслух за мной эту молитву. Господь, спасибо за то, что Ты дал мне слышать сегодня. Я столько много чего не знал. Я знал, что я грешник. Я каюсь, Господи, за все мои грехи. Хочу раскаяться и жить правильно. Хочу ходить с Тобой. Хочу жить по Твоему Слову. Хочу слушаться Тебе и жить с Тобой. Я знаю, что все возможно верующему. Хочу стать настоящим верующим. Помоги мне.
Возьми меня, прими меня в свой дом, чтобы я мог идти и следовать за тобой с этого дня. Помоги, Господь. Спасибо, что ты умер за меня, что ты пролил свою кровь за мои грехи. Очисти меня этой кровью сегодня, чтобы я стал последователем твоим сегодняшнего дня. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Слава Богу. Давайте воздадим славу Богу.